Я еще раз повторюсь, что нужно терпение. Сейчас ситуация, при которой э, мы отказались от Еврокубков, да, но э, это не означает, что мы чего-то боимся. На данном этапе э, руководство приняло такое, такое решение. И мы должны, э, наверное, придержа, придерживаться это, этой постановки вопроса. Но я уверен, что это не, если этот сезон мы сыграем без Еврокубков, это будет как раз аккумуляция, наверное, сил наверное, да, чтобы в следующем сезоне команда вышла, может быть, больше с украинским россором на европейский уровень и попытаться, может быть, с меньшим количеством легионеров показывать качественное баскетбол. Я этого хочу. Может меня будут критиковать за это, за то, что это вот чересчур пафосно. Это не пафосно, это есть желание, если каждый ставит себе цель. Причем должен идти к ней добиваться. Поэтому для себя лично и для команды в целом мы ставим эту цель. Время покажет.